На секундах мне бросает перчатку. Во втором mm -hmm. то же самое, как и в предыдущем раунде. Кто-то заходит, кидает цитрояндочки яндочки и сбивает перчатку. Я а понял. мне залетает лев, понял. Я мне не... залетает лев на перчатку. И остается 30 секунд. Еще одну перчатку человек бросает. Хотел сделать от жара Гуджу, не получилось. Я понял. Ну, Братан, ну сегодня сегодня новый день, правильно? А счет вчерашний у тебя, правильно? Да, согласен. Фу, ребят, ребята, ну что? Нормально, с стабильно. Папа. Да, любовь моя. Ребят, по возможности, так, пацаны, пацаны, скажите, у нас у кого, у кого, у кого перчатки есть? Поставьте первые два человека, у кого перчатки есть. Абсолют, здорово, братан. Первые два человека, у кого есть перчатки. Ребят, кто знает кабину, поставьте плюс в чате. Четыре подружечки. Берег, о, Берег, братан, давай твое, давай, Берег, ты одну перчатку кинешь на иксах, а ты, Стасян, в конце. Добро. Пацаны, Юрки, скажите, что две, до двух побед у Сереги Скорпиона одна перчатка, у Юльки там еще есть перчатки. Даня, у тебя нема перчатки, ты, ты сейчас уходишь в блокировку, Даня. Даня, ты в блокировочку, оп, ушел, просто чтобы ты впредь не обманывал, чтобы был тебе просто уроком. Чтобы тебе было это уроком, что врать нехорошо. Врать не хорошо, Данил. Кабина, ты меня заглушил? Да, братан, моментами бывает. Можешь заглушить, чтобы я сейчас покричал, окей? Чтобы я не мешал вам. Давай, Спасибо большое. Добро. что, смотрите, два подруночка, 6 секунд. Любых два подруночка. Два подруночка, любых. Не закрываем. Капец, опять, опять просто с позором сейчас, с позором уйдем. Ребята, 130 человек на эфире. Кожан, потап это. Потап это, ребята. Мне уже становится жарко. Я, когда я играю с кабиной, мне становится жарко. Все, ребята, мені становится жарко. Я раздеваюсь. Просто раздеваюсь, ребята. Давайте. Ми потужні, Ми можемо. Мы можемо хоча б разок. Якщо ми граємо в кабину, ми повинні показати, на що ми способні. Тапаємо по экранчику, ребята. Ділимося трансляцією, 15 тысяч лайків в команді 11. І ми можемо перемогти цю людину. Потужную людину, Боже, не просто бред? людину, а какой потужную бред? людину. Фу, Нема поддержки, да, друзья, Нема поддержки. Ну да ничего страшного, бред? ребята, Мы и так, нам, у нас и так хорошее настроение, потому что он играет с нами. Боже Уже мой, хорошо. какой бред. Да, красава, Интересно, с чего он смеется, угорает с нас, наверное? Виктория. 2-300 ага. на 140. Все, больше не говорите... Смотрите, ребята, больше не говорите, положите Но если мы будем вот так вот играть, это не игра, ребята. Это унижение. Нас сейчас унижают. Не Ну Реально спасибо нас сейчас большое. унижают. Ну, вот, ну, вы понимаете? Вообще просто... Прикинь. Выносят. Выносят с двух... Ребят, спасибо большое. Серега Скорпион, братанчик, спасибо большое. Абсолют спасибо. Маришка Царева, Независимая, Виктория, Макс Дев, Владосик, Квитка, Боди Любимая, Султанина, малышка. Ребят, Жарко, огромное спасибо. Просто, смотрите, красиво, Мотиватор. все аккуратненько, все для вас. Мотиватор. И нас выносит с двух ног. Плюс, ребят, это, это сложно. Брайан Трейси. Минута осталась. Ну неужели... Брайан Трейси, понял. Брайан Трейси. Мотиватор Брайан Трейси. Седой мужик, седовласый. Знаете такого Брайана Трейси? Посмотрите в ютубе Брайан Трейси. Уходи из этих прямых эфиров, палач. Тебе здесь делать нечего. Посмотри, посмотри. Ну, рахунок ты бачишь, говорит, у нас сейчас Нормально, будет 3 он получит, его пользу, ребят. Там развитие, вся хуйня. Я, не, ну, я по губам читаю, да, что он какой говорит, какой все, палач, ну, маленький, уходи. Иди занимайся рекламой своей, рекламируй бизнес, но ну, в эфире тебе делать нечего. Ну, посмотрите, что он говорит. Ну, я так предполагаю, что он может такое говорить. Смотрите. Да, ну, видно машина, по поведению. Человек понимает, что, ну, нам сложно. Нам... Еще там перчатка залетела. Все. Залетела... Все, ребята. Серый, перекрой, пожалуйста, туманом исполненность. Серега, перекрой, пожалуйста, туманом. Серый, перекрой туманом. Ну, мы тигры, ребят, ничего. Под... Подтянем аудиторию. User, О, туман начался какой-то там у него. X5. Против кого? Против ой, нас. Ой, ой, Против нас бросает перчатку X5 и туман. Юлечка! Да, сори, ребята? До двух побед играем, ребята. 1-0 сейчас. Спайдермен, Зайка, тебе папа купит такой костюм. <звук> Палать! Палать! На минутку. Да, на я, минутку. тебя слышу, я тебя слышу, мне просто стыдно. Братан, что это такое происходит за, я извиняюсь за выражение. Да, а? ну вы нас у нас, вы просто, у меня к тебе, меня к тебе есть вопрос. Да. Почему вы, вы, вы видите, что вы нас выносите, нас 150 человек на эфире, вы видите, что вы нас просто унизили уже в 3-0. Кто-то бросает тебе перчатку, еще и туман. Ну где совесть? Зачем вы так вот нас унижаете? мы играем. Если вы Раз хотите, чтобы играем. мы здесь больше не сидели, так и скажите, палач. Иди делай рекламу бизнеса. Ну, потому, ты знаешь, ты знаешь, что вы здесь есть, что у вас нема вообще, ну, просто вообще понял. Я понял. Окей. Я знаю, Окей, я не Окей. Не ты не говорил до двух побед. Один ноль. Вот сейчас мы да, точно, вот сейчас мы точно выиграем. Пусть твоя команда Давай. пристегнется. Ответь. Все. Ответь. О, началось. Не, не отвечаю. Ну, мы попробуем. Давай, полетели. Давай, да все, ладно. глуши меня, бо я буду сейчас кричать. Я буду сейчас. Кричать. Давай, заглушил. Все, все. Спасибо. Серега, спасибо большое, все, братан. Абсолютно спасибо, Юлечка Анатольевна, спасибо большое, ребята. Тапаемся по экрану. Мы должны хоть один батл забрать. Мы должны хоть один-два. Хоть один, а даже. Чтобы кабина больше не смеялся. Просто должны. У, у, у нас пар, две перчатки пар, есть, ребят. Поставьте делать, первые два человека. Должны, ребят. Э, мы, мы первые можем, два я человека. Курс, кто поставит перчатку на х на первых иксах и на вторых иксах. Первые. Кстати, Жека, не э, заложил. На Х2 абсолютно. Сейчас есть мы. Водя берег, хоть о берег. И ПРМ, ребята. Х2, 15. Жека, разблокируй Даню, я не так понял. Даня, ну ты понял, за что я тебя заблокировал, понял? Но ты не так понял, Даня. Нет, дружище, нет, Данил, нет. Ты понял, за что я тебя заблокировал и пишешь, я не так понял. Ты что, блядь, прикол решил потянуть здесь или что? Или это тебе, сука, детский сад какой-то, понял? Во дворе будешь со своими ровесниками, блядь, прикол тянуть, понял? Нахуй, когда мяч будешь бусать. А здесь, батанчик посерьезнее нужно быть, понял? Ты смотри, это ты игру, это для тебя что, игрушки или что, блядь? А? Закроем цель и потом на X3 просто покажем, на что мы можем. Что привет, мы Бонусная дорогого. миссия через 50 секунд, ребята. Мы а закрываем привет, бонусную привет. миссию. Потом начинается X3 и с кабины просто слетает шапка. От того, что мы как, ну, как команда мы можем сыграть. Его команда вся будет в шоке. Они скажут, уго, палач да. тоже... Я в том, что, бай, походу его, его команде... Похуй. С нижней полки где? У uh, инпарфюм, ребята. Бразота, привет. Мне кажется, Ой, видите, я... там говорят, ну палачу будет сложно. Ребята, три любых подарочка там по трояндочке от разных. Да? О, ну, я такое? бачу, Теперь командная игра. Что Еще такое? один. Такое? Командная игра. Смотрите, как все. Блин, спасибо его. МК, спасибо. ж ты большое. сюда, мои хорошие. Идишь ты сюда. Магически Просто великолепно. Спасибо. Сейчас будет X3. Вот сейчас все. 50 секунд, ребята. У нас X3 и зараз вы по вы. Перчатку дам. О, Анжелика, спасибо. Пацаны, поставят перчатку. красиво и показывать, что мы можем. Подписались на топ 1 Зашли до кофе кофе. Бля, две перчатки. М.Д. Братан вселюджишки дал. Братушечка, они поняли друг друга, парни. Все вместе через перчатку всей толпой. Всей толпой, ребята, через перчатку. Всей толпой. Подарки по одной монете. Стоп. Если есть возможность, пацаны. Две перчатки, чтоб не погорели. Серега, Скорпион, братан, спасибо большое тебе, мужик. Догоняем, ребят, помощь нужна, если есть возможность. Серый, спасибо большое, братушка. Колбаска от души залетела, тачка не иксанула, блядь. Серега, спасибо большое, блядь. От кого ж тачка залетела, пацаны? Тачка залетела, не иксанула. Ты представляешь? Мразота, спасибо большое! Александр, спасибо я уже большое! Уже понял, парень, что мы можем, душу. ребята. Ну так, тапаем, ребята. Это тапаем дуже потужный игрок. Это кабина, ребята. Вы знаете, там онлайн спасибо капец. большое! Але мы можем. Кофе. Подписались. Обязательно. Пойдем тут балл забрали. Фу. Кстати, дик... я не знаю, откуда кофе. Он просто как призрак появился. Вы видели? Вообще, я, по... я понимал, что мы сейчас и второй батл просвем. Мы играем до двух побед. 1-0 кофе просто как привидение, ребята. И сделал такую от жара гуджу, да. что, что, сейчас этот человек понял. Он вчера спрашивал, палач, Ха -ха -ха, ты ж вообще вообще ни о чем, как ты в топе пока появился. Но зашел кофе и просто, и просто все. Кстати, пацаны, у кого есть возможность завалить ему ебало, ебать? каким-то, блядь, ебейшим щитом. А є можливість, пацани, завалити йому ебало. Людина, друзі, якщо ми зараз можемо перемогти, ну просто лав. І всі підписались на топ-1, топ-2, топ-3. Особливо Заебал, на топ-1. Це наше неймовірно просто. Заебал тараторить. который занимается в Европе кофейнями самообслуживания, ребята. Зайдите, посмотрите, зайдите, спросите, чем ты, чувак, занимаешься. Кто ты, черт возьми, такой? Вот так вот, ребята, что у нас О, такое? Опа, я время происходит? добавил. Вот там дополнительное время, ребята, мне становится страшно. Есть у кого-то перчатка? Тапаем вместе по экрану, ребята. Анжелка, вот, спасибо мы все Разом. Только мы можем разом выиграть. Кабину можем только разом выиграть. Кабину только вместе можем выиграть, ребята. Один-нуль рахунок, один 0 Ребята, поставьте туда перчатку, ребята, поставьте перчатку по возможности. Поставьте перчатку. Может, сработает что-то. 40 секунд, ребят. останик 40 секунд. Останик 40 секунд. Ну мы красиво идем, ребят. Ну там опасно. Там может быть опасно. Ради, 35 привет. секунд, ребята. Иди сюда. Дякую за вступ команду. Подписались на топ 1, топ 2, топ-3. Написали кофе. -точки, спасибо. Напишите кофе. -точка. Ну ты просто монстр. Кофе. -точка -монстр. Здорово, О, так, привет, братан. Фу, это было, ребята, под 20 здорово. секунд. О, там перчатка залетела. Розы, стоп. Сука, тварь. Биг Дрей, братан, ты видишь, сука, у ёбки розы бросают. Биг Дрей, братан, спасибо большое тебе, мужик. Ля. А, диски, шины, ебать. Пошел гуси, пошли нахуй. Ля-ля-ля-ля. Юлька Анатольевна, от души, малышка, ты прикинь, сука, заходят розы, бросают гуси. Ты представляешь, в лап, спасибо большое. Суки, блядь, заходят, розы бросают, ты понял? И, сука, нажимаешь, понял? И нажимаешь, и везде конторские, понял? Вот эти вот диски там вот эти, которые, блядь, бизнеса, ты понял? Если бы их сануло, прикинь, Юлька кинула подарок, блядь, большой, нахуй. Ты, братан, кинул подарок, ебать. Может быть, даже где-то приблизились. На сто процентов может быть, даже взяли. Юлька, спасибо большое, от души тебе. Серега Скорпион, Биг независимая колбаска. Анжела, Мразота, Александр, Влад, спасибо большое. Ребята, по возможности сейчас, востовая катка, 1-1 счет, 1-1 счет. Папа, зачем розы? Да потому что понял, ну видишь, какие они, блядь, подлецы. Да-да-да, Санечка, я выкупаю, братан. Ребята, 1-1 счет. Да-да-да, я ж нажимаю на них, да. Паски, uh, у кого есть перчатка? Поставьте два плюса, у кого есть перчатки. Блок, да, заблокировали. Юлька, спасибо большое тебе, малышка, от души. Е, у боди Юлька, подожди, что это такое, погоди. А, это только, только оно, только оно летит. Стас, короче, братанчик, ты бросаешь берег на иксах, а ты, Стасянчик, на... в конце. Спасибо. Полетели, один-один. Uh, uh, спасибо за игру. У нас один-один. Uh. Наконец-то у нас появилась возможность хоть один раз выиграть. Молодцы, молодцы. А что достойно, ты говоришь достойно, за розы? Достойно, Мы, что-то сделали в вашей команде или что? Я не знаю, тебя это не от тебя, просто розы бросают. Смотри на меня. Ребята, там, и, ребята, смотрите, если кто-то так нажимаю. будет делать в нашей команде, все, я вас блокирую. Нельзя, Но с кабина да, нужно да, честно конечно, блокирую, там диски, диски, понял, диски, диски. Я так понимаю, конторские у вас ну, бизнес проекты, понял, и они, ну понял, нажимаешь, и все это, те там типа как... Какая-то коммерция, понял, какая-то коммерция. То есть странички оформлены под коммерцию. Я так понимаю, это с ваших краев идет, понял, под коммерцию. Смотри, я же просто Пришли, блядь, бизнесмены! Пришли бизнесмены, начинают качать у меня в эфире. Ебал дремал, братан. Да ты что, серьезно? Да! Я просто четвертый день или пятый в этих баттлах, я вообще не понимаю, как это працует. Ну, братан, прикидывай Ладно, ребята, полетели, не один так. один Кабина шо. хороший парень, нельзя так делать. Мы играем честно с ним. Мы играем честно. Фу, ну что, ребята, решающий батл, Рахунок 1 1 Вчера нас кабина сделал в сухую и еще сказал. Палач, что ты тут делаешь, друже? Мы же тебя просто выносим. Сегодня есть возможность, ребята. Показать, что мы не просто пальцем делаем. Братан, на вторых, берег, на вторых, на вторых и На вторых. На вторых, на Иксах, на вторых, Стасян, братан, ты в конце поставишь. Ребята, играем. 3-2, 3-2, третья, вторая. В начале счет не делаем. Будем делать счет, они будут отталкиваться от нашего счета и перебивать. Пускай думают, что здесь кисло. 3-2, ребята. 3-2, третья, вторая секунда. По возможности здесь возможно. любой подарунок Спасибо большое. подарунок, ребята. На x3 множится. 15. Иди сюда. Залетай от кофе. Точки. Вот такой вот мой маленький. Кофе точка. Сказать, что ты лучший, цены ничего не сказать. Ну, это просто невероятно. Друзья, все пишут в чате. Кофе спасибо. Посмотрите, какая улыбка у нашего кабины. Посмотрите на его шикарную улыбку. Посмотрите на его шикарную улыбку сейчас, ребята. Это потужно. Это потужно. Это все благодаря кофе Просто наикращий. Под, под, перешли, подписались и сказали. Кофе черт возьми. Кто ты, блядь, такой? Чувак, ты один тянешь всю команду палача. Чем ты, блядь, занимаешься, чувак? Чем ты занимаешься? Подошли, перешли, подписались и сказали дякую. Coffee. топ 1 у нас. Топ-1, топ-2, топ-3. Подписались. Друзья, дякую за поддержку. Мы играем... Ребят, по возможности, если есть возможность. Все, кто знает кабину, плюс в чате. Плюс в чате. И все сказали спасибо. Это кофе. Это кофе. его. что попала, да? Жека, Пилипп, Зараз большое. в кабине не будет смешно, ребята. У меня руки трусятся, Потому что это потужный большое. чувак. Ваня это душой. потужный чувак, ребята. Не все так просто сейчас увидите. Не все вам, так потушь, просто. Спасибо 25 любых в 30 секунд. Тоф кофе точка Красава. Ребята, всем дякую, кто благодарит кофе. -точку за цю неймовирную поддержку, И каждому дякую, за лайк, за репост. Мы в топ-78, ребята. Люблю вас! Люблю вас. Мы в топ-78. Это все благодаря вам. Опа, какой-то молоток залетает от кофе-точки. кофе, -точки. кофе -точка потуже. Вот, бля, я хочу в Европу. Я хочу поехать в Европу до кофе-точки. Когда буду в Европе, с меня кофе-точку, реклама. Только попаду в... Просто попадаю в Европу, приезжаю кофе -точка, говорю, кофе блядь. Все что завгодно. Братик. Я устал. Я реально устал от него уже, блять. Я космос. реально устал. <связать> ребята, по возможности. По по у нас сейчас X5, ребята. возможно. Одному складно граты, ребята. Питриму кофе кофеточку. Подтримуйте. Там один, там один, там один чел. Каждый потапает, Кожен потапает. Кожен Кожен потапает. Чел, мы маем перемогти кабину. это потужная людина. потужный игрок. У нас X5 и еще X3, ребята. Каждый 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 делится эфиром. <постановый перчаткан> Когда перчатка троянда <постановый> не. Ребята, через перчу по возможности, кто что может. Пацаны, кто бросает розы, сразу в блок. Сразу в блок, модераторы. Кто бросает розы, сразу в блок. Сука! Желтый. Ты кто, черт возьми, такой? Женечка, сука, залетает! Жека, а теперь кабина никогда не скажет, что Палачик, с тобой мы не будем играть, ты слабый. Ну, он так не сказал Палачик. Как ты попал в топы? Вот так мы попадаем в топы, потому что у нас есть потужная команда. Не божки, кофе точки. Кофе точки. Зашел нас Женечка, который нас всегда, поддерживает. Ребята на кофе точки подписались, на Женечку подписались и на труп, на топ 3 подписались. Палач подписался, Палач давно подписался. Фу, это про, ребята вы про, вы просто. Али, потужили. Али, спасибо это большое. Это все вы, ребята, мы в топ. Ну ничего, ребята, почему? Ничего, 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 ничего. Может быть, а может быть и не быть. Правильно. Анжелка, спасибо большое. Ничего. Ничего страшного. Ничего страшного. Ничего страшного. <laughs> Палач, ты кто, черт возьми, такой? Ты, ты только что мне в 2-0 проиграл. Как ты вообще в топ попал? А вот теперь, кабина, посмотри, братья, как мы попали в топ. Потому что у нас есть потужна петрымка. Кофе. Топ-1 предприемец в Европе. Ковьярни самообслугования. Подписались на кофе. -точку и спросили, черт возьми, как с тобой можно заработать? Как с тобой можно заработать, кофе. -точка? Женечки, то... Так как от, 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 открыть точку кофе. Как с тобой можно заработать? Открыть точку кофе. Ой, бля. Ну, это же есть, да, наверное. Пойдемте по экрану, ребята. Тик и разом. Тик и разом. Мы можем показать, как нужно играть? Тик и разом. Командная игра, ребята. У кого есть перчаточка, X5 давай. X5 на перчаточку и просто даблкил делаем. Даблкил. И спросим, Капина, а как ты вообще попал в топы, брат? У нас x5, у нас x5, потужно, x5, ребята. Зараз останне шанс. 25 секунд. Останній шанс показать в кабине, что мы можем играть. Ребята, давайте. Сейчас надо что-то потужное, ребята. 20 секунд, x5. Множится на x5, ребята. Это пиздец. X5. Это очень сильно. Ребята, 14 секунд, x5. Остане шанс. Остань шанс. Давайте красиво. Спасибо давайте большое, красиво, малыш, ребята. Души, Шиба, и Шиба и нет. ребята. Ребят, 5 спасибо секунд. Большое. 5 секунд. 5 секунд, ребята. 5 секунд. 4-1. Фу, рано, все, ребят, вы... Три бошки, спасибо большое. Алик, спасибо. Жека, Мразота, Пилип, сладкоежка, Ирина Колбаска, Роман, Ладос. Чат, ну что, блядь, ну шо, ну вот так вот, понял. Ну вот так вот, вот так вот, вот так вот. Сегодня вот так вот. Сегодня вот так вот. Сегодня вот так вот. Ничего, да? Лучшее, спасибо большое. Палач, ну блядь, ты знаешь, сука, ну неожиданно понял. Молодцы, просто слов Якую, не мало, блядь, приятно. одни эмоции. Просто вчера ты помнишь, когда мы с тобой играли, сыграли в 2-0, ты кажешь, Палач, черт ага. возьми, ты как попал вообще в топы, чувак? Я ж тебя просто выношу в сухую. А мы сказали: кабина, если дашь возможность, мы еще покажем, что мы можем. Ты такой, окей, палач. Да, базара, базара, базара нема, базара нема, базара Так, нема. какие у нас рахунок? 2-1, вы победили. Окей, все, тогда хорошего тебе дня, было приятно всем Всех погнали. благ. Вам. Спасибо. Да. Хорошего дня, ребят, всем.